Друзья, всем привет! Уже не терпится вам показать, как горит камин в большом жилом многоэтажном доме. Вот мы поднялись в квартиру на последнем этаже. Здесь изначально по проекту вообще запланированы дымоходы, уже сделаны, установлены они застройщиками. Здесь объединены сразу две трехкомнатные квартиры. Вот, и в каждой из квартир уже установлен дымоход. Но ни одно из мест не подошло. И по дизайн-проекту камин решили поставить именно в том месте, где трубы нету. Поэтому пришлось срезать эти трубы, запаковывать короба, делать новый дымоход, сделать новый проект, согласовать с пожарниками и согласовать с ТСЖ. То есть и по факту получается, что по большому счету в каждом жилом комплексе, в каждой квартире, в каждом доме при наличии желания и возможности крайнего этажа, то есть над нами не должно быть никаких жилых помещений, реально установить печку, камин, вывести дымоход и сделать красивое интерьерное решение, которое мы видим в данной квартире. Прежде чем мы зажгем камин, хотелось бы поговорить немножко про топку. Это очень часто у нас интерьерное решение. Это производитель Astov. Это топка с темной керамикой. Почему темную керамику обычно выбираем? Потому что она хорошо инертно отдает тепло, создает более высокие температуры в камере. И по факту топка работает гораздо чище. Также, конечно, мы даем всегда рекомендации брать топки, особенно Г-образные и вот такого большого формата с двойным стеклом. Это нужно для того, чтобы создавалась более высокая температура в камере для чистоты и для более качественного горения. И, соответственно, не будет много вот такого лучевого тепла, потому что обычно в таких вот кухнях-гостиных, небольших пространствах очень много тепла идет прямо от стекла. То есть, когда мы зажигаем стекло, сразу идет много тепла. Соответственно, сейчас мы приехали, и из-за качества было непонятно, как чистить. Хотя мы показывали, но это было уже 1,5 года назад, ремонт только закончился. И многие не знают, как чистить стекла. Хотелось бы сейчас быстренько это показать. Мы используем всегда сейчас губки. Почему губки? Потому что средства для чистки стекол достаточно неудобные, они составляют разводы, грязь, испачкаются руки. Самое главное, там содержатся компоненты, которые разъедают эти стекловолоконные шнуры. И очень быстро они выходят из строя, шнуры дорогие, поэтому рекомендую использовать такие современные губки. Как открывается стекло? Значит, открывается два ограничителя, и стекло очень легко открывается в бок. Достаем губку. Здесь стекло я уже предварительно, в принципе, почистил. То есть и такими движениями убирается сажа и лишние элементы горения. Также хорошо другой стороной заполировать стекло, для того, чтобы на него не садилось при растопке новых, ненужных для глаз компонентов и элементов. Все. Соответственно, также можно протереть легко боковое стекло. Отлично оттирается. Сразу уходит. Даже сажа вообще сразу уходит. Уходит даже такой белый налет, который очень тяжело в обычном режиме убрать. Все. Стекло у нас чистое. Достаем фирменные спички. Там уже уложены фирменные роллы от компании Печи Горбунова. Печь, камины, парилки. Левашова, Садовая, 12. Приезжаем. Это не реклама. Это факт. Значит, топки Astov подового горения. Что это значит? То есть у них нету поддува воздуха снизу, никакой колосниковой решетки. Воздух приходит в топку сверху. И поэтому дрова сначала укладываются снизу большие, средние, мелкие, и уже сверху можно положить небольшое количество щепки или розжига и роллы, и прекрасно. То есть дрова сверху вниз разгораются, и когда огонь разгорается сверху, он, получается, находится прямо у дымосборника. И горячий воздух попадает в дымоход, тем самым быстро его прогревая, создавая нужное декомпрессионное давление в более короткие сроки. Это тоже очень важный момент. Всегда очень хорошо, когда
печка или камин, или вот этот наш, скажем так, огненный угол, вот, всегда хорошо интегрирован непосредственно в само пространство. Здесь, допустим, сделана отделка черным матовым керамогранитом, которым плавно переходит на подоконники, плавно переходит на кухонную зону, тем самым создает общее как бы, состояние такого как бы, сбалансированного камина. И вот эта полочка, да, она очень хорошо, когда камин стоит асимметрично, дополняет всю конструкцию. Здесь сделана подсветка, там можно хранить дрова, это очень удобно, потому что дрова должны быть всегда сухие, умеренной влажности, для того, чтобы правильно работал камин. Что касается самого камина. Значит, мы согласовали, сделали проект, согласовали его с пожарниками, согласовали его с ТСЖ. Кстати, больших проблем это никогда не вызывает. Поэтому, если у вас есть желание или вот возможность, вы находитесь на последних этажах, звоните, пишите, приезжайте к нам в салон Левашова. Всегда рады, поможем и решим этот вопрос именно установки отопительного оборудования, будь это сауна, камин или печка, вот, в последние этажи дома. Ну, сауну можем сделать, конечно, не в последний, но вот именно то, что касается каминов. Очень часто сейчас делают именно проекты уже с возможностью подключения. И там есть каналы уже не только на последнем, но и на первых, вторых, третьих там, и последующих этажах. Тоже очень важный момент. Вот. А так, если это обычный дом или вот, как бы вот есть проект, то можно смонтировать непосредственно камин. Значит, у топки съемная ручка, она при использовании очень хорошо вот интерьерно смотрится, потому что многим не нравятся ручки, и ручки нагреваются. То есть, когда у вас ручка находится в руках, вы ее легко можете вставить, открыть стекло, убрать ручку и использовать камин как открытый источник огня. Вот. Также можно закрыть ручку и, допустим, убавить ограничитель на умеренное вот такое использование. И когда камин уже разгорелся, он уже будет потихоньку красиво очень гореть. Вот. Что касается еще этих топок, хочу сказать, что они зарекомендовали себя за время эксплуатации как надежные. По ним рекламации никогда у нас не возникало. Вот. Поэтому рекомендую приезжать к нам в салон, они у нас вживую стоят подключены. Очень важный момент, что вот 84 на 57, это означает, что у нее размер по стеклу 84 на 57 сантиметров. Они есть Г-образные, есть с правым стеклом, есть с левым стеклом, и есть стекла с трех сторон, трехсторонние топки. Также есть, конечно, еще и четырехсторонний вариант, но это уже такие более дизайнерские решения. Жителям многоквартирных домов, живущих на последних этажах, рекомендую звонить, писать, мы вас ждем, вот, и всегда готовы установить не только в загородный дом, но и в жилом доме на последнем этаже вот такое прекрасное решение и принести в ваш дом тепло и уют. Вот, всегда с вами на связи, всем хорошего года, всем пока.